Спасибо. Ну, мы с ним познакомились на почве вот Высоцкого. Я обычно стараюсь тему читать по какому-нибудь поводу, если собрались, как бы. Стараюсь по этой теме. И вот Высоцкий написал это стихотворение, когда он занимался дайвингом в Мексике. Где-то там на морях Марина его и Влади снималась, а он с ней вместе поехал. Пока она снималась, он плавал. И вот такое стихотворение появилось. Упрямо я стремлюсь ко дну, дыхание рвется, давит уши. Зачем иду на глубину? Чем плохо было мне на суше? Там на земле и стол, и дом, там я и пел, и надрывался. Я плавал, все ж хоть с трудом, но на поверхности держался. Линяют страсть под луной в обыденной воздушной жизни, а я вплываю в мир иной, тем невозвратнее, чем ниже. Дышу я непривычно ртом, среда бурлит, плевать на среду. Я погружаюсь и притом быстрее в пику Архимеду. Я потерял ориентир, но вспомнил сказки, сны и мифы. Я открываю новый мир, пройдя коралловые рифы. Коралловые города, в них многорыбно, но не шумно. Нема подводная среда, и многоцветно, и лазурно. Где ты, чудовищная мгла, которой матери стращают? Светло, хотя не хотела, ни солнцем мглу не освещают. Все гениальное извне, непонятое, всплеск и шалость, спаслось и скрылось в глубине. Все, что гналось и запрещалось, дай Бог. Я все ж дотону, не дам им долго залежаться. Я вгребаюсь в глубину, и все труднее погружаться. Я снял со строгой карабин, но камень взял, не обессудьте. Чтобы добраться до глубин, до тех пластов, до самой сути. Я бросил нож, не нужен он. Там нет врагов, там все мы люди. Там каждый, кто вооружен, нелепо глуп, как вошь на блюде. Сравнюсь с тобой, подводный гриб. Забудем и чины, и ранги. Мы снова превратились в рыб. И наши жабры, акваланги. Нептун, нырящик с бородой, ответь и облегчи мне душу. Зачем простились мы с водой, предпочитая влаге сушу? Меня сомнение, черт возьми, давно буравами сверлило. Зачем мы сделались людьми? Зачем? Потом заговорили. Зачем, живя на четырех, мы встали, распрямили спины? Затем. Это видит Бог, чтоб взять камни и дубины. Мы умудрились много знать, повсюду месть наделать злобных, и предавать, и распинать, и брать на крюк себе подобных. И я намеренно тону. Я намеренно тону. Спасите наши души. Назад не в горе и беде, назад ты вглубь, но не к гробу. Назад к прибежищу, к воде, назад в извечную утробу. Похлопал по плечу трепан, признав во мне свою породу. И я выплевываю шланг и в легкие впускаю в воду. Сомкните стройные ряды, покрепче закупорьте уши. Ушел один. В том нет беды, но я приду по вашей душе.